Что здесь, случилось? Здесь происходит акция за перемогу в информационной войне. Была заменена фортепиано желто-блакитное, которое... А где качина... желто-блакитное Музей Тичин, музей Тичин, мы отвезли музей Тичин, чтобы была преемственность. И поставили бандеровское УПА, красное... Так чей, картину? чей это инструмент? Чей? Это инструмент акции. Акция за перемогу в информационной войне. Так. 40, для кого? Для 45 миллионов. Для чего? Чтобы была и культурная революция. Чтобы каждый мог прийти и поиграть. Символ победы. Почему черное-красное? Потому что это символ победы. А так, а что, что с ним случилось с инструментом? Сломали крышку. Сломали крышку, выломали. У -у. Есть группа людей, которых милиция систематически, ну, так сказать, поощряет. Они поломали предыдущее пианино, поломали два пианино на прорезной. А аргументация одна, что у них у одного из них папа работает в милиции. Сказал, а когда? Когда это случилось? Это случилось сегодня. Сегодня ночью? Ну сегодня ночью, сегодня днем. Мы а? Банан, тут было все а вы к кому обращались с сотрудником милиции? У нас есть кому. вы к местным милиционерам обращались? Это Шевченская администрация, поэтому... Понятно. Вы писали заявление? Закон говорит, можно устно, можно, чтобы СМИ высветили. Нет. Мы можем, конечно, написать заявление. Каков, вы писали... Каков был э, ответ вам? Устный или письменный? Да какая? Вот, результат. вот результат. Какой ответ был? Витович, как... Ответ на ваше заявление о том, что Ігоря Миколаєвича, а також е, зверталися до зараз призьбі, що не точки е, до, е, до того, хто тут чергував вночі, е, він взагалі відмовився і не слухав.